Притча о ветре и цветке. Сегодня я хочу прочитать вам одну притчу. Она старая, мудрая и очень простая. Настолько простая, что иногда мы проходим мимо таких истин, не замечая. Она о любви. Но не о той, о которой кричат в кино, а о той, которая живет в тишине. Слушайте. Однажды ветер увидел удивительно красивый цветок и полюбил его. Ветер нежно обдувал цветок своим дыханием, ласкал и лелеял его. Цветок был благодарен ветру, и в ответ он стал дарить ему свою любовь, чудесный аромат и удивительную красоту. Но ветру показалось, что этого мало, и он подумал: «Я отдам цветку всю свою силу и страсть, тогда я получу от него намного больше». И он дохнул на цветок мощным дыханием своей любви. Но цветок не вынес этой бурной страсти и сломался. Ветер попытался поднять его, оживить, но не смог. Тогда он утих и снова задышал на цветок своим нежным дыханием, но тот увядал на глазах. И тогда ветер закричал: «Я отдал тебе всю мощь своей любви, а ты сломался. Видно, не было в тебе силы любить меня, значит, ты и не любил?» Но цветок ничего не ответил. Он умер. Знаете, мне кажется, эта притча не только о любви между мужчиной и женщиной. Она о каждом из нас. О том, как часто мы путаем силу с глубиной, страсть с нежностью, напор с заботой. Мы думаем: люблю, значит хочу обладать. Люблю, значит могу быть громким, требовательным, жарким. А цветок, он ведь живой, у него есть предел, есть хрупкость. И его не спасает сила ветра, ему нужна легкость, постоянство, теплое дыхание, а не ураган. Может быть, настоящая любовь измеряется не тем, сколько мы можем дать, а тем, сколько мы способны удержать в себе, остановить свою силу, притормозить свою страсть. Ведь другой человек не поле для подвига, он сад, а сад поливает по капле, а не открывает все шлюзы. Эту притчу мне хочется закончить словами, которые часто приписывают Будде. Когда вам нравится цветок, вы его срываете. Но если вы любите цветок, вы поливаете его каждый день. Если вы любите, помните об этом. Будьте не ветром, будьте дождем. Тихим, упрямым, который приходит каждый день понемногу, но верно. Спасибо, что были здесь, и до новых встреч на канале «Словами по сердцу».